Кавалергарды век недолог, и потому так сладок он. Труба трубит, откинут полог, и где-то слышен сабель звон. Еще ракочет голос струнный, но командир уже в седле. Не обещайте деве юной любови вечной на земле. Не обещайте деве юной любови вечной на земле. Напрасно мирные забавы продлить пытаетесь, смеясь. Не раздобыть надежной славы, покуда кровь не пролилась. И как ни сладок мир подлунный, лежит тревога на челе. Не обещайте деве юной любови вечной на земле. Не обещайте деве юной любови вечной на земле. Течет шампанское рекою, и взор туманится слегка, и все как будто под рукою, и все как будто на века. Крест деревянный или чугунный назначен нам в грядущей мгле. Не обещайте деве юной любови вечной на земле. Не обещайте деве юной любови вечной на земле. Любови вечной на земле. Добрый вечер, уважаемые друзья. Сегодня мы снова в телевизионной гостиной у камина. Есть музыка, которая проникает не сразу в твое состояние, а постепенно набирает силу. И вот к такой музыке я отношу все, что сочинил наш ленинградский композитор Исаак Шварц. Он находится сегодня в нашей гостиной, и сегодня будут звучать его песни и романсы. Вот только что вы прослушали песенку Кавалергарда из кинофильма «Звезда пленительного счастья» на стихи Булата Акуджавы. Пожалуйста, вам слово, Исаак Иванович. Ну, во-первых, мне очень приятно, что вы так прелестно, так хорошо спели эту мою песню. Действительно, мы с Булат Шаловичем очень много работаем вместе. И сегодня вот я рад такой возможности, которая мне предоставилась, показать некоторые свои вещи в вашей этой передаче, которую я всегда сам смотрю с большим интересом. Дело-то в том, что
В основном у меня, как вы, наверное, уже заметили, все мои песни, романсы, это все, так сказать, страницы моей кинематографической, что ли, деятельности. В частности, вот песня, которую вы спели, это песня, которая звучала в фильме «Звезда пленительного счастья». И вместе с тем пытался это делать средствами современными и как-то из сегодняшнего дня посмотреть в то время. И если она как-то вас тревожит и волнует, ну, мне это очень... Значит, что-то я успел в этом деле сделать правильно. Сегодня вот несколько вещей мне хотелось бы, чтобы спели вы. Спела Таисия Калинченко, которая мне тоже очень нравится, так сказать. Она близка мне по духу, так сказать. У каждого есть свои любимые, так сказать, герои, есть свои певцы, есть певцы, которых, скажем, я уважаю, но это не мой певец. А вот сегодня мне очень приятно, что вот собрались здесь певцы мои, так сказать, которые я люблю, и в котором я с большой радостью поручаю, так сказать, вот эти вещи. Мне очень жалко, что в фильме так не довелось, чтобы вы спели эту песню. А вот сейчас я хочу показать вам песню, это уже будет не песня даже, это романс скорее. Романс из кинофильма «Последняя жертва». Вот этот романс в нашем старом саду. Я хочу попросить, Таисия, чтобы вы спели этот романс. Спойте, пожалуйста, а я вам сыграю. В нашем старом саду, там, где тени густые, отчего же слова ты мне шепчешь пустые? Отчего же слова ты мне шепчешь пустые? В нашем старом саду листья поздние падают с клена. Отчего же теперь на меня не глядишь ты влюбленно? Отчего на меня не глядишь ты влюбленно? Дорогое лицо и знакомо, и строго. Ах, как мало любви, а печали так много. Ах, как мало любви, а печали так много. В нашем старом саду, где судьба мне тебя подарила, разве сердце свое я тебе, милый друг, не открыла? Разве сердце свое я тебе не открыла? Разве сердце свое я тебе не открыла?
Исаакович, но я знаю, что вы не только музыку к фильмам пишете, для фильма, но и драматическим спектаклям. Я знаю, что у вас есть и симфоническая музыка, и камерные сочинения, и просто песни, романсы, которые не входят ни в спектакли, ни в фильм. И вот я знаю, что у вас есть такие произведения, вот как, например, из кинофильма «Женечка и Катюша». Да. Это не совсем обычное такое произведение, его даже нельзя назвать ни юмористическим, ни каким-то задумчивым. Оно, ну, даже если можно сказать, это маленькая такая мини-опера. Да, такая маленькая поэма, что ли. Это очень хорошая картина, мне она очень дорога. Ее ставил Владимир Мотыль. Владимир Мотыль, прекрасная была, значит, эта картина. Я думаю, что она скоро снова выйдет на экраны. Она незаслуженно была как-то забыта. Вот. И слова к этому, значит, к этой песне тоже написал Булат Акуджава. Это песенка «Капли датского короля». С детских лет поверил я, что от всех болезней капель датского короля не найти полезней. И с тех пор горит во мне огонек той веры. Капли датского короля пейте, кавалеры. Капли датского короля пейте, пейте, кавалеры. Капли датского короля или королевы — это крепче, чем вино, слаще карамели и сильнее клеветы, страха и холеры. Капли датского короля пейте, кавалеры. Капли датского короля пейте, пейте, кавалеры. Рев орудий, посвист пуль, звон штыков и сабель растворяются легко в звоне эти капли. Солнце, май, Арбат, любовь, выше нет карьеры. Капли датского короля пейте, кавалеры. Капли датского короля пейте, пейте, кавалеры. Слава голову кружит, власть сердца щекочет. Грош цена тому, кто стать над другим захочет. Укрепляйте организм, принимайте меры. Капли датского короля пейте, кавалеры. Капли датского короля пейте, пейте, кавалеры. Если правду прокричать вам мешает кашель, не забудьте отхлебнуть этих чудных капель. Перед вами пусть встают прошлого примеры. Капли датского короля пейте, кавалеры. Капли датского короля пейте, пейте. Белый свет я обошел, но нигде на свете мне, представьте, не пришлось встретить капли эти. Если ж вам вдруг повезет, вы тогда без меры капли датского короля пейте, кавалеры. Капли датского короля пейте, пейте, кавалеры. Если ж вам вдруг
повезет, вы тогда без меры. Капли датского короля пейте, кавалер. Капли датского короля пейте, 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 кавалеры. Исаакович, а вот я давно слежу за вашим творчеством и пришел к такому выводу, что у вас только хорошие всегда стихи. И для романсов, и для Это не песен. только у меня. Как это Каждый получается? стремится, каждый композитор Ну, стремится, но вот как к вам этому. это удается? Самое приятное – это прикоснуться к прекрасной поэзии. Тютчева, Тютчева, Полонского, да, Пушкина. да. Ну, к Пушкину отношение особое. Я не рискую на слова Пушкина вообще писать просто так. А это по крайней необходимости, потому что слишком я люблю его поэзию, и для меня это нечто вообще неприкосновенное. Это очень трудно писать на слова Пушкина, чтобы ни одной фальшивой, как говорится, ноты. Ну, фальшивый в смысле того, чтобы все было очень естественно, просто и вместе с тем очень выразительно, чтобы слова не были испорчены. Но вот по крайней необходимости, вот фильм «Станционный смотритель», Да, который снимал Сергей Соловьев. Вот. Ну что, по крайней необходимости надо было писать на слова Пушкина. Вся атмосфера этого фильма, замечательная работа оператора Калашникова там, просто превосходная. Произведение «Станционный смотритель» – это еще близко связано с тем местом, где я вот уже последние 20 лет жизни своей живу, это в Сиверской. Вот. Ну вот все вместе, Пушкин. И поэтому вот те два романса, которые я попросил вас сегодня вот показать нашим зрителям, это два романса на стихи Александра Сергеевича. Значит, «Я ехал к вам», и второй вот романс «Скажи зачем». «Скажи зачем», да. Я ехал к вам, живые сны за мной велись толпой игривой, и месяц с правой стороны сопровождал мой бег ретивый, и месяц с правой стороны сопровождал мой бег ретивый. Я ехал прочь, иные сны душе влюбленной грустно было, и месяц с левой стороны сопровождал меня уныло, и месяц с левой стороны сопровождал меня уныло. Мечтанию вечному в тиши так предаемся мы, поэты, так суеверные приметы согласны с чувствами души, так суеверные приметы согласны с чувствами души.
Не спрашивай, зачем унылой думой, среди забав я часто омрачен. Зачем на все подъемлю взор угрюмый? Зачем не мил мне сладкий жизни сон? Зачем на все подъемлю взор угрюмый? Зачем не мил мне сладкий жизни сон? Не спрашивай, зачем душой остыла, я разлюбил веселую любовь. Я никого не называю милой, кто раз любил, уж не полюбит вновь. Я никого не называю милой, кто раз любил, уж не полюбит вновь. Кто счастье знал, уж не узнает счастья. На краткий миг блаженства нам дано. От юности, от неги сладострастья останется уныние одно. От юности, от неги сладострастья останется уныние одно. Вот еще у вас есть прекрасный романс «Любовь и разлука», который, по-моему, поют все. Во всяком случае, пытаются все петь. Даже я знаю, что его включает в свой репертуар оперные певицы. А вот вы сейчас пели эти два моих романса, и Эдуард Анатольевич, знаете, о чем подумал? Интересная такая вещь. Мне всегда нравится эта передача тем, что я могу слушать романс и погружаться в какие-то, я не говорю про свои романсы, вот до нашей сегодняшней передачи, и погружаться в какое-то определенное состояние. Но как очень, наверное, уже поднаторевший в кино, я все-таки написал музыку больше, чем к 75 фильмам, и уже могу сказать, что я кинокомпозитор даже в какой-то мере, и хорошо знаю эти дела, киношные, что ли, специфику кино. Я могу сказать так, что вот крупного плана нет. Почему? Потому что я хочу часто видеть лицо актера. Это самое трудное, вот глаза, посмотреть в глаза. И вот сейчас мне очень хотелось бы такому испытанию большому подвергнуть Таисию Калинченко. Возник
птица беспечный, и просятся кони в полет, и просятся кони в полет. Ах, только бы тройка не сбилась бы с круга, бубенчик не смолк под дугой. Две вечных подруги, любовь и разлука, не ходят одна без другой. Две вечных подруги, любовь и разлука, не ходят одна без другой. Мы сами раскрыли ворота, мы сами счастливую тройку впрягли. И вот уже что-то сияет пред нами, но что-то погасло вдали. Но что-то погасло вдали. Святая наука расслышать друг друга сквозь ветер на все времена. Две странницы вечных, любовь и разлука, поделятся с нами сполна. Две страницы вечных, любовь и разлука, поделятся с нами сполна. Чем дольше живем мы, тем годы короче, тем слаще друзей голоса. Ах, только б не смолк под дугой колокольчик, глаза бы глядели в глаза, глаза бы глядели в глаза. То берег, то море, то солнце, то вьюга, то ласточки, то воронье. Две вечных дороги, любовь и разлука, проходят сквозь сердце мое. Две вечных подруги, любовь и разлука, проходят сквозь сердце мое. Две вечных дороги, любовь и разлука, проходят сквозь сердце мое. Исаакович, вот есть... Спасибо, Тася. Исаакович, вот есть у вас музыка, ну, я считаю, что это один из самых таких популярных фильмов не только у нас. Это музыка к кинофильму «Белое солнце, Да, «Белое солнце пустыни». Вот расскажите немножко о Павле Луспекаеве, как этот фильм снимался. Да, когда эту песню я просто посвятил Павлу Луспекаеву, замечательному артисту, о нем очень уже много написано и рассказано много.
Это один из самых мною любимых артистов, один из самых прекрасных артистов театра Товстоногова. Вот. Будучи уже больным, его пригласили на эту роль, это тоже уже все знают, наверное. И вот он пел песенку «Ваше благородие». Она стала как бы песней его собственной судьбы. Вот. Так на моей памяти больше никто этой песни не пел. Ну так, может быть, пели, я об этом Ну, не настолько знал. он гениально это сделал, что Он сыграл ее здорово. Да, многие боятся Да, прикоснуться наверное, к да. ней. Вот. Ну, вот тоже эта песня вот из того времени, а вот видите, значит, может звучать и сегодня. Спойте вот песенку эту, тоже слова Булата Акуджавы. «Ваше благородие, госпожа, удача». Пожалуйста. Ваше благородие, госпожа разлука, мне с тобою холодно, вот какая штука. Письмецо в конверте, погоди, не рви. Не везет мне в смерти, повезет в любви. Письмецо в конверте, погоди, не рви. Не везет мне в смерти, повезет в любви. Ваше благородие, госпожа удача, для кого ты добрая, а кому иначе? 9 граммов в сердце, постой, не зови. Не везет мне в смерти, повезет в любви. 9 граммов в сердце, постой, не зови. Не везет мне в смерти, повезет в любви. Ваше благородие, госпожа чужбина, жарко обнимала ты, да только не любила. В ласковые сети постой, не лови. Не везет мне в смерти, повезет в любви. В ласковые сети постой, не лови. Не везет мне в смерти, повезет в любви. Ваше благородие, госпожа победа, значит, моя песенка до конца не спета. Перестаньте, черти, клясться на крови. Не везет мне в смерти, повезет в любви. Перестаньте, черти, клясться на крови. Не везет мне в смерти, повезет в любви. Ну, а теперь мы прощаемся с вами. Сегодня в нашей гостиной звучали произведения нашего композитора Исаака Шварца. Пишите нам, мы ждем ваших писем.